А мы регламент сказали, 5 да. Мы сказали, на початку мы сказали, будь ласка, послушайте дуже важную информацию, чтобы потом не было... Добрый вечер, меня зовут Иван Русев, я родился в Татарморском районе, в западной его части. Я ученый, эколог, доктор биологических наук. Приехал к вам в район для того, чтобы попытаться поднять имидж национального парка и помочь местным жителям рационально использовать те ресурсы, которые традиционно они используют. Площадь Национального парка 27 865 гектар. Это огромная территория. И часть э, воды, часть прибрежных территорий примыкает к вашему населенному пункту. Главная задача, несколько задач парка есть, но одна из главных – сохранение биологического разнообразия и функционирование самой экосистемы лиманов и прибрежных территорий, для того, чтобы генетические ресурсы вашего района, планеты в целом, сохранялись и могли будущее поколение радовать и кормить. Это одна из функций. Вторая функция – это рекреационные направления поддерживать качество среды, чтобы вы и те туристы, которые приезжают к вам, могли наслаждаться, радоваться и оздоравливаться в этих природных ресурсах. Третье – это хозяйственная зона. Чтобы в хозяйственной зоне были рациональные подходы к использованию ресурсов чтобы скот упасался рационально, Лыба, рыба ловилась рационально, тростник косился рационально и тому подобное. Четвертая, зона стационарной авиации, которая, к сожалению, сейчас не в парке. Поскольку когда он создавался, идея была 37 тысяч гектаров, и в депрессивных местах, таких как Новая Михайлова, например, как Лемонекс, можно было бы создавать эти маленькие инфраструктуры, чтобы туристы зеленого туризма, сельского туризма приезжали и могли там развивать это направление. Я приезжаю сюда, вот за два дня услышал очень много слухов о том, что вам, местным жителям, запретят выпасать скот. Сразу говорю, это неправда, это миф. Никто не собирается и никогда не собирался запрещать вам выпасать скот. Тем более брать плату за то, что вы выпасаете скот. Единственная задача парка вот в этой части, чтобы количество скота не было там, скажем, 300, 500 голов одновременно из какой-то территории, которая за дня в день выпасается, и там просто стравливается территория, и нету растений таких диких, которые важны для скота, и которые важны для экосистемы, и территорий. Да? Второе направление – это рыболов ходят разговор о том, что вам запретят ловить рыбу. И до сих пор происходила такая система рыболовли, где отдельные крупные компании просто брали к себе как бы в некое рабство, вот за какую-то плату ловите рыбу. Да? Идея парка для того, чтобы местные жители имели приоритет ловли рыбы. Вот как есть птицы, которые ловят рыбу, кушают ее, да, ни у кого не спрашивают. И местные жители должны иметь такое право ловить рыбу в рамках той нормы, которая нужна семье. Вот есть рыбак, ему надо там 200 килограмм рыбы поймать для себя. Он имеет право это делать будут правила ловли рыбы, утвержденные в парке, где ваша громада рыбалок, сколько там их, 5, 10, 15, я не знаю сейчас, да, она получает возможность себя оформить как громада традиционных рыбалок, и она получает приоритетное право лова рыбы, а не люди, которые приехали издалека и начинают диктовать вам, как вы должны эту рыбу ловить. Мы говорим об этом в каждой громаде, и это правило работы парка. Нигде в мире, а их, этих парков очень много, их больше 60 тысяч, нигде в мире нет такого, чтобы местные жители, живя вокруг парка, были обделены. И то, что вам рассказывают, пожалуйста, не слушайте. У нас есть команда новая, которая эти вопросы обсуждает и решает. То, что касается зонирования парка, и вам говорят, что зонирование неправильно. Зонирование парка сегодня сделано таким образом, чтобы природная среда, которая вас окружала, предки, которые селились ради того, чтобы ну, жить достойно на этой земле, да, она так сформирована, что она должна иметь свой родильный дом. И мы, ученые э, научно-технического совета парка, приняли решение, что 43% этой территории огромной, 43%, она должна служить родильным домом где природа сможет воспроизводить себя, где будущие поколения ваши могут видеть красивых птиц, красивые ландшафты, где рыба сможет отдохнуть. Для этого создается заповедная зона. В этой заповедной зоне, сегодня она находится на косе от 7 -го километра до 24. -го, там никто не должен находиться. Это территория для природы. И акватория лимана Алибей, основная его часть, это тоже заповедная зона. Интересы вашей громады, они прежде всего сосредоточены вот здесь. Озеро Соленое, это Бурнас, эта территория, она является хозяйственной зоной, где вы можете хозяйствовать. Сейчас мы проводим анкетирование рыбаков в каждом селе. Мы предлагаем заполнить анкеты, где будет видно, сколько конкретный рыбак хочет ловить рыбу, какими сетями, в каком месте он хочет ловить. Потом мы узнаем, сколько всего таких местных рыбаков и правила вписываем. Мы еще с вами будем долго советоваться по этому поводу вписываем эти правила в проект организации территории парка, и потом вы соблюдаете эти правила, поскольку вы заявляли это желание. А парк от имени государства обязан и призван контролировать, чтобы этот договор соблюдался. Это не нам надо, потому что вы скажете, что вот Русев там приехал для того, чтобы кого-то забрать. Это надо для того, чтобы ваша громада, ваше поколение могли стабильно пользоваться в будущем. Еще раз прошу вас, Любые вопросы, которые возникают, конфликтные, да? не э, стесняйтесь спросить, подъехать, позвонить. Я всегда открыт для дискуссий, для разговоров. Если есть вопросы, я отвечу. Скажите, пожалуйста, кто будет проводить на, э, в национальном парке э, мелиорацию? Для, проведения, для э, поддержки э, экологии э, Лиманов, Тузловской группы Лиманов, должна быть... Э, ну вот, вода должна э, постоянно... Обмен воды. Кто будет проводить миллиоративные работы? Экологическая система всех кузловских лиманов, она живая тогда, когда есть, как вот по артериям в организме идет кровь, когда есть водообмен с материнским организмом, с морем. И эта задача, одна из самых главных задач парка, и ваша задача, чтобы вы видели чистую и здоровую экологическую систему. Национальный парк.